Я ананас. Ешьте меня, когда у вас кашель. Мой фермент бромелайн проникает сквозь густую слизь и разжижает ее. Я эвкалипт. Поместите меня в кипящую воду и вдыхайте. Я мгновенно открываю ваши дыхательные пути, чтобы вы смогли сделать глубокий вдох. Я тимьян. Пей мой отвар. Я расслабляю спазмированные мышцы в трахее, чтобы мгновенно остановить сухой кашель. Я мед. Проглоти ложку меня. Я покрываю твое дерущее горло золотым щитом, чтобы блокировать боль. Я имбирь. Пожуй меня. Я разжигаю огонь в твоей груди, который усиливает кровообращение и вымывает токсины из твоего тела. Я вода. Выпивай до 2 литров в день. Я разжижаю слизь, чтобы твое тело могло легко ее вымыть. И не забудь подписаться.